Месяц май – это не только время для того, чтобы плугу погрузиться в борозду, а кукушкам куковать свет. Не только сынов человеческих охватывает возбуждение, но и тех, кто не из рода людского. Когда юноши и девушки запоют и закружатся в пляске на зеленых лугах около твоей крепости, им ответит дивный народ Тилветтег, который запоет свои странные песни и закружится в серебристой пляске.
подземных чертогов. Среди них мертвые. Те наши отцы и прадеды, те, кого поминают в чертогах 13 королей Севера. Говорят, что в этот майский день восстают они из своих подземных убежищ на холмах и говорят живыми. Те, кто умеет видеть, могут встретиться с ними на перекрестках дорог, на границах, на реках и у изгороди. Светлое воинство и темное воинство сражаются за обладание этой вершиной. И на вершине холма стоит король Поуса в сияющих доспехах, окруженный своими телохранителями. И уже через минуту появляются остальные. Их лица искажены злобой. Они воют, как волки. Они верещат, как дикие кошки. И вместе с кибельной мглой, от которой дохнет скотина и гниет урожай. Они хотят подняться на вершину этого холма, чтобы захватить его. Их лица искажены злобой. Их мечи обнажены, с них капает кровь. Кричат воины, плачут женщины. И битва продолжается до тех пор, пока их нечестивое воинство в беспорядке не гонят с холма на равнину. Thank you.
на северных островах жили племена богини Дану и постигали там ремесла и знания, чары и магию до тех пор, пока не превзошли искусных со всего света. И тогда на множестве кораблей пришли племена богини Дану, дабы силой отнять Ирландию у Фирболга. Сожгли они свои корабли вместе, что зовется ныне Кондомара, как только коснулись земли, дабы не было у них соблазна отступить к ним снова. Дым и гарь от сожженных кораблей путали тогда небо и ближние земли. Тому и считается, что появились племена богини Дану из дымных облаков. Но не стоило бы в эти дни без крайней нужды пускаться в путь, потому что как только сойдет снег, но пока еще не просохнут дороги, появятся на них те, кто обычно не виден, и в танце будут приветствовать землю. Но пока не взойдет трава, земля не ответит им, ибо за долгое время забыла, кто она, и не слушает заповеданного. Проезжая по вечерней дороге, остерегайся ехать так, чтобы луна светила тебе через левое плечо. Лунный свет обманет твой левый глаз, и ты не увидишь грядущей опасности. Среди дубовых рощ и на зеленых холмах, на старых путях, укрытых зарослями ивняка и в освобожденных от воды перелесках, собираются исконные обитатели земли, вышедшие из волн и порожденные камнем. Те, кто скрывается в тумане, те, кто странствует вместе с ветром. В эти дни они вместе веселятся и танцуют, потому что смогли еще раз вернуться в этот мир. Знай же, что и рожденные людьми принимают участие в этом танце, если только связаны они узами дружбы с потаенным народом и приглашены на их пир. Незваному гостю никогда не вернуться с этого пира живым. Ничто не спасет его от кары, если только не учился он отражать чары у друидов и не имеет при себе сильных знаков, вырезанных на ветви рябины или на роге оленя, убитого им самим. В руинах на морском берегу соберутся те, кто в родстве с потаенным народом. Разводят они огни и варят чародейский состав из 12 трав и 13 цветов. Последний цветок заключает душу. И так, разливая его по окрестностям, каждую весну помогают они прорасти и взойти всем травам и всем цветам. Только горе тому, чья душа заключена в цветке. Thank you.
Это время, когда короли и королевы, юноши и девушки с зелеными ветвями в руках, верхом отправляются праздновать приход мая. Под свод зеленых майских ветвей направляют они свой путь в упоительный аромат цветов. И там, в лесу, укрывшись, играют в восхитительные игры. И нет на них в этот час ни греха, ни вины, ни сомнения, ни сожаления. Растерзанный мир восстает из праха. С новой весной распались оковы стыда и страха. Дышит земля, поднялись из бездны благословенны водители снов. На самом последнем крае вселенной восходит заря. Мы вышли из тьмы, мы боялись так долго. Мы стражи любви, мы можем так мало, мы знали так много. Нам нужно забыть, мы столько веков убивали любовь. Нам прощения нет, нас примет богиня, но скинуть оковы единственный путь. Ликуй, земля, мы вновь с тобой отныне. Дерзайте, отныне. Любите, вои, маги, короли, дерзнувший жить возлюбленный богини. Бессмертие на земле, отдавшийся. Ах, май, драгоценное сокровище поэтов. Дева в лиственной мантии, пары ястребов-охотников и заливистые трели дроздов. Все создания на земле объединяет радость, когда они видят, как ободранный, облезлый зверь зимы, прикрыв бока обрывками черного плаща, стремительно убегает через горы, свое холодное убежище среди вечных льдов, снегов. Прощай, жестокий тиран, и больше никогда не возвращайся.